Літо у розпалі купальний сезон відкрито. Де цілющі Слов'янських Озер з'їжджаються сотні городян та густи міста, аби зануритися у води солоних Озер. Разом із тим санепідстанція переймається відсутністю жодного узгодженого паспорта на пляжі місця масового відпочинку. на <паспорт> и три пляжа, которые планировались также открыться на озере Петро. Палац содержатель, на балансе который находится в эти озера, он обязан выставить таблички, что купание запрещено, поскольку пляжи на сегодняшний день нет а таблички это... Мы не имеем права проверок, согласно кабинетам министра, Как самое, как и другие, как органы. Крім того, в черговий раз постало питання стягування плати за вхід на слов'янські пляжі. Офіційну процедуру оформлення орендарі прибережних зон проходити не поспішають, а ось плату за вхід з відпочиваючих вимагають. Мова йде про маленьку кубу та пляж санаторію ювілейний. Роз'яснення щодо законодавчих вимог а також висновки проведеного обстеження місць масового відпочинку пистав відділ екології та природних ресурсів. Согласно статті 47 Водного -го, кодексу України общі напользування осуществляється що для. Пляж. удовлетворение их потребностей, в частности купания, бесплатно, без закрепления водных объектов за отдельными лицами и без предоставления соответствующих разрешений. Озера не находятся в а в аренде находятся прибрежные зоны озер на основании решения Славянского городского совета. В связи с чем предприниматели могут э, изымать деньги из граждан только за оказание каких-либо видов рекреационных услуг а именно аренда лежаков, пользование самым домом, пользование душевой копилкой, беседками, зонтиками, но только при наличии паспорта на пляжную территорию. Срок устранения нарушений, согласно автору, установлен до 20 июня. Если в течение этого срока паспорта не будут предоставлены в Саратовский городской совет, мы обратимся в правоохранительные органы и органы прокуратуры. У свою чергу міське керівництво наполегливо рекомендувало усім відпочиваючим відстоювати свої права, вимагаючи безкоштовного доступу до озер, здійснюючи плату лише за послуги, якщо в них є потреба, і в наявності відповідний дозвіл на їх надання. Однак, частіше за все, на наполегливу вимогу контролера відвідувачі прибережних зон вважають за краще сплатити послуги або ж знайти безкоштовний пляж. Керівництво міста має намір застосувати заходи впливу на недбаливих орендарів і балансоутримувачів пляжів. Я матвісно заявляю. Ни один пляж, ни одна зона отдыха не имеет права взимать плату за доступ к воде. Будь это профздравница, будь это частный предприниматель, взимать плату за доступ к воде. Предоставляться могут только платные услуги. Но на эти услуги на каждом пляже должен иметься преискурант. За каждую эту услугу вы должны получать чек. То есть захотелось вам лежак за 3 гривны, Чек. Приняли вы душ за 5 гривен? Чек. Сходили вы, пардон, в туалет за 1 гривну? Чек. Вот это называется цивилизованное обслуживание. А то, что нам пытаются восторженно выдать за поправление нашего здоровья, называется одним простым словом – воровству. Но если мы всем миром не попытаемся решить в городе Славянске эту проблему раз и навсегда, раз и навсегда, с помощью прокуратуры, с помощью санэпидемстанции, которая тоже обязана участвовать в, этой, в этом процессе. Мы всю, жизнь будем, мы всю жизнь будем платить проходимцам за доступ к нашим с вами природным богатствам, которые принадлежат нам. И гарантирован наш, этот доступ нас к этим богатствам, нашей Конституции, которую еще никто не отменял.